Бог шельму метит. Не надо вот эти вот сюда. Возможно, стреляйте в Китае, да, и говно, к нам стреляйте. Мы бы рады. Спасибо большой душой. Даня хочет спросить, как вот его имя Даня на китайском? Вот просто... Даня, ну, Даня, короче. Даниил. Всем рассказываем имя Даня на китайском. Теперь Владимир. А вы любите, Даниил, свое русское имя, потому что Даниил – это хозяин Москвы. Когда о нем забыли, то он святому человеку явился во сне и сказал: не забывайте путь к моей могиле, я хозяин ваш. Так что любите свое русское имя, гордитесь им. Ну им просто интересно. Ну это интересно, но знать-то надо, конечно, потому что все это понятно. Я занимаю свое место, которое вот было в том году, 18 июля. И именно отсюда, вот смотрите, самый трогательный такой интересный момент вот наступает. Обратите внимание, сейчас не будем пока читать. Сейчас мы чайник поставим. Я пока не поставлю чайник, никаких чтений не будет. Да, давайте. Торжественного действия не хватает музыки. Течет. Да не обожгутся там. Ничего, это самое. Зажгут костры. Крутится. Кричи, дым, я масло ем. Больше не варить. Что он не хотят варить-то? Чай. Надо чаще. Дуремыш. Картошка. И картошка в ведре. Всем будет. Надо бежать отсюда. Вот Да, мне там другой хочется какой-то прочитать уголок. стихотворение члена нашего Рубцовского центра Иды Климиной, которая побывала здесь, в Николе. И она настолько наполнена была вот этим восприятием никольским, что ее любовь к вашей Николе выразилась в следующих словах, особенно к вашей землячке Антонине Алексеевне Серковой, ранее в Родионово родившейся, ныне Чумеевой. Так вот она ей и вашей Николе посвятила эти строчки, которые вы никогда не будете уставать читать. И очень бы хотелось, прислушайтесь к этому вот слову, может быть, у вас, у кого-то зародится желание эти стихи петь. Галина Алексеевна, вот, слушайте внимательно и мысленно напевайте мелодию. Владимир, давайте сюда, а вы там около стола как-то, вот сюда вставайте немножко. Чуть-чуть. Да. Ну, чуть-чуть хотя бы. Так меня вроде бы... Вот так, вот тут стойте. Я так хочу на речку полюбоваться, потому что мне все время вспоминалось, как я читаю и смотрю на тот берег. Тихая ваша родина, в дальнем своем далеке, речка да клюква смородина, детство следы на песке, ждет и зимой, и веснами в гости на землю отцов, где под березами, соснами вырос поэтом Рубцов. Школа его деревянная, Вани Серкова рассказ. Тема уже постоянная, стала родною для нас. Любим Рубцова! Все хором, как гения! Ну-ка давайте, любим Рубцова, как гения! Вторит и вторит гармонь. Жизнь осветил поколением, высек из слова огонь. Вспыхнул восток огневикого, где-то за тошной рекой. Мы от восторга великого здесь потеряли покой. Слышатся ветры осенние, смотрит звезда в полынью. Это всегда потрясение, словно стоишь на краю. Музыка строчек кипучая песнями в сердце влилась. Чувствуем самую жгучую с вашей Николою связь. Выразим вновь пожелание
славьте талант земляка. Во всенародном признании жить будет ваша строка. Счастья, здоровья и бодрости, лишь бы душой не стареть. Веры, надежды и гордости, творчеством жить и гореть. Браво! Это Климиной, браво! И вот, понимаете, от этого такого значимого стихотворения почему-то пришлось на ум сказать вам слова, которые не посвящены, а как бы в укор его убийце. Вам верно не дарован Божий страх, коль ваш страшит лишь суд людской. Видать, гордыня в помощь вам, когда не все еще забыли, что на Руси лежачего не бьют, а по усопшим лишь псалтырь поют, неусыпаемо поют. Рубцов свой час, заветный срок успел для нас родиться, как было небу, чтоб в сердцах живою болью биться. Спасибо большое. Я думаю, что Череповец у нас есть еще представлен, да, Антонина Алексеевна? Антонина Алексеевна. Я думаю, что надо представить. После Антонины Алексеевны. Я вообще-то, можно грустные прочитаю? Давай. Это стихи моего брата Ивана Алексеевича, который воспитывался вместе с Рубцовым в детском доме. Вот он на его смерть написал такое грустное стихотворение. Я вышел в ночи к моей родине тихой и тихо спросил, как старушка дела? А ветер мне на ухо тихо-тихо. Не важно, братишка, ведь плачет она. Я видел, как плачут душистые розы. Я слышал, как скрипнул овин у села, и слезы на ветках кудрявой березы. И тучка в сторонке их скорбно била. Вдруг ветер заплакал, и заплакала я. И мрачной казалась мне суть бытия. Туманная речка, как тихий котенок, ласкаясь, прозрачные воды куда-то несла. Это родина-мать Николаю Рубцову прощальные слезы греху собрала. Друзья, у нас есть традиция очень хорошая петь песню «Прощальный костер». Это стихотворение Николай Рубцов написал под впечатлением от такой встречи у костра со старыми друзьями, с Иваном Петровым. Вот, я думаю, что сейчас лучше. Владимировна, сейчас будем петь? А вы знаете чего? Раз вы собираетесь петь, так позвольте, вот еще немножечко, Алексей Михайлович. Вы знаете, когда к нам в Череповец пришло трогательное сообщение о том, что 17 июля в вашем селе состоялся крестный ход, и это совпало с днем празднования царственных мучеников, представляете, царской семьи, то это было нечто, понимаете, вот это настолько трогательно. И вы всегда не забывайте, что первый крестный ход был именно в день празднования царственных страстотерпцев. В связи с этим мне захотелось подарить вам стихи протоиерея Андрея Логвина. Позвольте, я с ними недавно познакомилась, и я хочу для вас сделать вот этот подарок. Память о том событии прекрасном, которое было в вашем селе. Государыня-императрица. Государыня-императрица, величайшая на земле страны, стала милосердие сестрицей от начала мировой войны. Словно кровь спекались дни и ночи, на дежурствах сутками подряд. Сколько повидали эти очи смертно изувеченных ребят, сколько бинтовали эти руки офицеров, так, товарищи милые, простите, если можно,
внимание, сколько бинтовали эти руки офицеров из России всей, сколько уши выслушали муки и предсмертных исповедей ей. Сколько раз сердце обливалось кровью, скольким стала кровной сестрой, с величайшей жертвенной любовью шла сквозь коек лазаретных строй. Раненого крик: сюда, царица, рядом будь, чтоб я смелее был. Сядет, за руку возьмет, начнет молиться. Тот, как будто, я про боль забыл. Будни фронту сделались подобны, не снимала сестринский наряд. На царицу клеветали злобно, и газеты изливали яд. Как шрапнель хлестали злые строчки. Нет, не пожалели, не спасли. А с царицей рядом были дочки, тоже подвиг сестринский несли. С той поры без малого столетия в русских жилах лжи смертельный яд. Словно мы в походном лазарете, души, как у раненых, болят. Но не устает за нас молиться, и бинты ее на нас видны. Государыня-императрица, величайшей на земле страны, царская семья молится за ваше село, и вы молитесь им с Богом. Вера Владимировна, вы запиваете. Сначала песню. Прощальный костюм. Так надо сгруппироваться, кто Друзья, будет. давайте Так, кто будет? Давай.